что вам ведь я ее совсем не читал. Это так прикольно. Но вчера читали, в смысле, вот приходят люди, представляешь, и они впервые вообще видят человека, сложат сейчас какое-то мнение. Ну, не видят, да, мы просто пришли и слышат. Хорошо, путь. Если больше не ждут в городах, не просят еще раз спеть припев, значит, ты все отдал, не изменив самому себе. Если слова твои для людей ярмо, если не хотят они глубже копнуть, значит, дорога домой — твой единственно правильный путь. Все, что у меня есть теперь, это старенькие тимбы, рюкзак, несколько открыток, книг и кипа извилистых линий. Даже если я тебе чужд, обними меня, я заплачу. Все, что скопилось в голове, с вечера отложу на завтрак. Новый день я с вещами тащусь по скверу. После очередной премьеры меня будут работники кинотеатра. Все слова, которые били как плеть, все слезы маленьким мальчиком выплаканы из-за денег. И если человек знает, чем тебя задеть, он однажды заденет. Так в чем же правда? Ответ в том, что ты видел сердцем и что можешь оспорить. Но кто приносит самую чистую радость, приносит и самое чистое горе. Пушистые поля проплывали в окне. Я нес с собой свой камень, стоял в тамбуре, ругался с проводниками. И все, что видел в себе, это гнев. Все, что видел в людях, это цена. Просыпался в одежде, молчал в диалогах, пил. Я верил только в того Бога, который умел танцевать. Я повторял про себя: если больше не ждут в городах, не просят еще раз спеть припев, значит, ты все отдал, не изменив самому себе. Если слова твои для людей ярмо, если не хотят они глубже копнуть, значит, дорога домой — твой единственно правильный путь. Я повторял про себя: если больше не ждут в городах, не просят еще раз спеть припев, значит, ты все отдал, не изменив самому себе. Если слова твои для людей ярмо, если не хотят они глубже копнуть, значит, дорога домой — твой единственно правильный путь.